песнями и танцами открылся интересный и познавательный культурно-исторический конкурс «Средневековый Крым. История, культура, духовность». Он прошел в Джанкое. Всего для участия зарегистрировалось около 100 учеников и учителей. О том, какие плюсы у такого конкурса, всем участникам рассказала заместитель главы администрации Джанкойского района Алла Пономаренко. Замечательное мероприятие. Конечно, тот народ, который не знает своих истоков, тот народ мертв. И мы очень рады, что у нас на нашей Джанкойской земле толерантно относятся ко всем народностям, проживающим на ее территории. Мы очень рады, что у нас наши учащиеся хорошо знают историю ислама. Мы являемся победителями конкурсов всекрымских по знанию ислама. Наши преподаватели крымско-татарского языка становятся победителями и лауреатами конкурса «Лучший учитель Крыма». И это говорит о том, что у нас в Джанкойском районе собран сплоченный, замечательный коллектив педагогов, которые учат вас, дорогие наши ребята, своей истории. Без прошлого не будет и будущего. Таков девиз исторического мероприятия. Все учителя и члены жюри отмечают, что такие конкурсы очень нужны для нашей молодежи. С их помощью ученики изучают историю своего народа, свою культуру и обычаи. Конкурс очень, скажем так, обширный для изучения истории нашего народа, культуры, потому что мы все знаем, что 350 лет, в течение 350 лет у нас было очень на высоком уровне как литература, история, культура, на высоком уровне наш язык развивался, да. Наши ученые, которые здесь проживали, учились в Занджарлы-медресе, уезжали в европейские страны, в мусульманские страны как учеными, преподавали в этих университетах, которые там находились. Поэтому наш народ очень богат своей историей. И молодое поколение, я считаю, что должен знать, что мы должны знать свою культуру и историю своих предков. Естественно, не зная прошлого, не будет будущего нашего народа. Во-первых, это дает познание своей истории, которая мало для нас информации. Во-вторых, это раскрывает человека, то есть мы, вот как эта розочка, раскрываешься, узнаешь больше, да, больше познаний, больше знаний. Третье – это духовное воспитание. Смотришь, как в средние века люди жили, да, как они хранили свои традиции, свои обычаи. Это все как передается из поколения в поколение. С целью проявить себя и доказать, что история предков не забыта, приехали многие школьники Джанкойского района. Некоторые участвовали уже во второй раз, а кто-то пока впервые. Я принимаю участие в этом конкурсе с большим удовольствием. Это конкурс о нашем прошлом, о наших ханах. Меня пригласила сюда моя учительница Мария Максудовна. Она самая организатор в этом конкурсе. И мне очень нравится этот конкурс, и я хочу выделиться даже. Приехала на конкурс крымских ханов и хочу поделиться впечатлениями. Очень хороший конкурс. Я уже сюда приехала второй раз. Соревнования длились недолго, 4 тура по 5 минут. Определяли победителей как среди учеников, так и среди учителей. Ценный приз и первое место из учителей получила Танзиле Мустафаева. Она набрала большее количество баллов и лучше всех отвечала в дополнительном туре. А вот среди учеников первое место заслужила Эльзара Исаева. Я очень много участвовала в конкурсах от созидания. Они мне всегда очень нравились, хотя в первых я даже в десятку не входила, было трудно, но с каждым конкурсом все лучше и лучше, больше всего узнаю. И я не ожидала, что даже в десятку сегодня войду, но мне очень понравилось. После вручения призов и громких аплодисментов на сцене выступили молодые крымско-татарские артистки. Такой культурно-исторический конкурс и далее будет проводиться в разных городах Крыма. А все для того, чтобы крымчане никогда не забывали историю своего народа. Gelecek